женщина, не знаю, я мужчина вообще-то, но я создана по-другому. Я немножко по-другому создана, да, и все. Kaikki naiset voi täällä näyttää niin fiineiltä ja vimpan päälle laitetuilta. Täällähän tulee suomalaiselle tytölle ihan sellainen olo, kuin olisi suoraan roskiksesta temmattu. Русская женщина высокая, такая фигуристая, брюнетка. Чтоб следила за своими вот детьми. Ну что? Ну вообще всегда приятно, чтобы женщина выглядела хорошо. За собой ухаживать, это в первую очередь. Выглядеть хорошо. Ну, во-первых, любить его. Это во-вторых. Очень сильно любить, просто любить. Ну что, хорошая прическа, немножко макияж, нормальная одежда. Женщина тоже не должна быть глупой, иметь какое-то образование. Вот. Она должна делать все. И вести дом, и воспитывать детей, и делать карьеру. Она должна уметь все. Даже, наверное, больше, чем мужчина. Значит, хорошая девушка, во-первых, должна первое впечатление производить неплохое, то есть она должна обязательно иметь подтянутую фигуру и, естественно, в дальнейшем должна оказаться еще и добрая в душе и, наверное, немного умная. Насколько я знаю, для мужчины важно первенство, чтобы он был главный во всем. А дальше уже, в принципе, не важно. Харашиваться всегда. Если мужчина будет ее ждать, он уснет, пока он будет ее ждать. Но женщина, ну как, чтоб не изменял мужу. Ласковая, нежная. Хозяйственная. Ну, не все любят девушек в форме. Наверное, быть более женственной. Вот. Хорошо готовить. Русская женщина красивая, самоуверенная, знающая, чего она хочет от жизни. Женственная, красивая, да. Я уже говорила, красивая, добрая, умная, любопытная. Разная. К нам приходит очень много женщин, они все разные. Вообще русские женщины, они правда женщины, потому что они очень женственные. И я думаю, что у нас нет такого вот, мы не феминистки. Хотя, в принципе, очень многие наши клиенты, и мы сами, я сама, мы как бы все независимые. И, несмотря на это, как бы мы стараемся сочетать в себе такую возможность быть женственной, но в то же время быть независимой, самостоятельной. Потому что так диктует жизнь. Сегодня, мне кажется, по-другому нельзя. Хорошая женщина. Ласковая, нежная, добрая хозяйка дома. У нас 5 детей. 4 маленьких, и я еще один, 5-й.
Да. Ну, у нас как бы просто получается. То, что я не люблю делать, делает Юля. А это должно быть равноправие? Тогда мы станем, наверное, по-настоящему цивилизованной страной России. Равноправие? Вы знаете, если сравнивать с другими странами, то многие права женщин в России, как мне кажется, еще пока не защищены. Потому что вот, когда происходят разводы, если как бы углубляться в такую социальную сферу, да, когда происходят разводы, там, алименты детям, то есть это все очень шатко и валко. А насчет равноправия, я не знаю, мне сложно ответить на этот вопрос, потому что я человек восточный, и у нас как бы женщина, она всегда на втором месте. Потому что я родом из Азербайджана. Но, в принципе, наверное, равноправие, оно есть до какого-то определенного момента. Но все равно мужчина — это мужчина. И он как бы является и тылом, и спиной. И так принято, что мужчины в семьях решают какие-то такие основные, основополагающие вопросы. Женщина все-таки это мать, она как бы вот не такая... семейные обязанности больше на ней лежат. И даже у работающих женщин. Угу. Но до определенного момента я бы не стала говорить, что у нас такое равноправие прям полное. Нет. Угу. Все равно даже в политике больше мужчин, женщин не так много. Но как вы хотите? Женщин больше или что вы думаете об этом? Я считаю, что не бывает сильных женщин, вот так в полном смысле этого слова, бывают слабые мужчины. И если говорить о политике, то тем более. А если касается жизни, то я не знаю, мне не кажется, что есть какое-то равноправие такое вот стопроцентное. Мне кажется все равно, что женщины как бы нас... Ну, женщине в бизнесе тяжело, женщине в политике тоже тяжело. Как мне кажется, опять-таки, это мое субъективное мнение, могу ошибаться, но вот я поддерживаю свои точки зрения. Но мне все равно кажется, что я как бы занимаюсь, я нахожусь в такой нише, когда я занимаюсь женским бизнесом. Это же там салоны красоты, магазины одежды, там клиники или еще что-то. То это более такая женская работа. И я, слава богу, я не ощущаю никакого такого давления, наоборот. А в России сейчас ситуация, где у вас женский бизнес и мужский бизнес? Мне кажется, таких градаций явных, наверное, не существует. Сегодня женщины занимаются многими вещами, и нефтяными бизнесами, и одеждой, и поликлиниками. Но я не знаю, и в правительстве, опять-таки, но по-разному. Но как-то существует, наверное, такая негласная, что ли, негласные правила, что все-таки вот есть понятие мужского бизнеса, да, как металл, как газ, как нефть. Все-таки это мужской бизнес. Угу. В принципе, даже ресторанный бизнес, он тоже является таким мужским, потому что это очень сложно. Ну, во-первых, конечно же, она не является воплощением феминизма. Вот. Русские женщины стараются всегда быть красивыми, это всем известно, на первом месте. Но в принципе, я согласна также с тем, что это стереотип. То есть сейчас многие стремятся прожить жизнь интересно. То есть не то, что быть красивой, там, делать карьеру, выйти замуж, а именно получать какие-то впечатления от жизни. То есть я считаю, что таких женщин, в принципе, много, и что они становятся более свободными, чем, допустим, были 20 лет назад. Угу. Ну, какая ты женщина? Ну, я надеюсь, что я как раз та женщина, которой все-таки удастся, может быть, сделать несколько больше, чем удавалось сделать женщинам, моей маме, например. Давай, Андрюша, не уставай, давай, Андрюша, ласковый мой, давай, Андрюша, время впереди. Tuolla rivit täynnä mimmejä, jotka istuu aivan naama peruslukemilla. Mä en pystyisi, nyt mä jo tiedän, että aivan tajuton tyyppi. Saa nähdä, kuinka tämän haastattelun kanssa käy. Mä tulin tänne haastattelemaan nimittäin vakavaa muotihistorioitsijaa. Скажите, какая, по-вашему, русская женщина? Когда? Теперь или раньше? Ну, теперь. Теперь энергичная, целеустремленная, агрессивная. Агрессивная? Почему? Да, потому что в России население состоит из 60-65% женщин, и мужчин не хватает 20 миллионов.
Поэтому женщины гораздо более агрессивно борются за свое место под солнцем, чем в других странах. И они хотят найти свое счастье в любви, счастье в работе, в своем бизнесе и в своем доме. Поэтому они больше других понимают, что сейчас момент русской истории, когда благодаря своей внешности можно заработать больше денег, чем благодаря своему уму. Поэтому многие женщины выходят замуж за богатых людей, стараются одеваться сексуально, носить красивую одежду, провоцировать. И я думаю, что это одно из качеств русской женщины. Она очень хочет хорошо жить, ей надоело жить плохо. Она слишком долго жила плохо при коммунистах. Ну ты помнишь, какие были советские женщины? Но они тоже были хорошие. Но у них не было, конечно, нижнего белья хорошего. Говорят, это происходит, потому что после Второй мировой войны погибло очень много мужчин. И женщин намного больше, чем мужчин здесь, в России, понимаешь? Ну, и поэтому женщины должны выглядеть так обалденно. Но я не верю в это, на самом деле. Мне кажется, это какая-то, знаешь, именно часть русской души. Часть русской души о том, что женщина в России, она такая... Она всегда в каком-то несчастье, всегда в какой-то думе, загадке. Всегда какая-то должна быть обязательно трагедия у русской женщины, непонятно какая, знаешь. Ну, так, как бы это как бы есть в русской женщине в душе. Откуда ты знаешь? Но они очень красивые, действительно. Если я родилась такой, мне трудно сказать, что значит быть некрасивой, я не знаю. Да, мне легко, я ничего особого для этого не делаю, потому что, да, спасибо родителям. Быть красивой внутренне, она будет этого добиваться. Если она не хочет быть красивой, так тогда ей уже ничего не поможет. Мне кажется, это уже идет от самой девушки. Это никак не внешне это никак не повлияет на нее. Ну, следить за собой, это первое. Ну, как что? Чаще вот, улыбаться, смеяться, попеть можно. Небольшая разница есть. В начале, то есть была своя положительная сторона. Женщина в России имела много как бы льгот, с одной стороны, а с другой стороны не было возможности, наверное, заработать денег, и чтобы обратить внимание на себя. А сейчас есть возможность заработать деньги, но, к сожалению, вот всякие такие льготы, они теряются. То есть нет возможности сидеть дома, воспитывать ребенка, приходится выходить на работу сразу. Так исполняется ребенку 2 года. Вот знаете, мое понимание, русские женщины, это вот моя мама, мои тетушки такие вот. Такие, это она тоже русская женщина. Русские женщины, такие, которые доили коров 15 лет. Ну, такие вот. Я у бабушки живу, я у дедушки живу. Папа с мамой ходят в гости к нам. Стало модным одного малыша иметь всего, да и то подкинуть старикам. Kirjailija Aleksandra Marininan dekkarissa eräs isä luonnehtii kasvatusmetodiaan seuraavasti. Lapsi ei aikuistu, jollei hermoille ja huolestu. Ihmisestä tulee viisaampi, kun hän on huolissaan ja kärsii näiden asioiden vuoksi. Suurin kasvatusvastuu tuntuu kuitenkin olevan isoäideillä. Mummot ovat maan omatunto ja he kasvattavat lapsensa nyky-Venäjälläkin. Vanhemmille jää näin aikaa luoda uraa. Venäläiset mummot eivät kuitenkaan jätä kasvatusvastuutaan vain lapsenlapsiinsa. He puuttuvat ystävällisesti jokaisen ohikulkijan elämään, jos se näyttää olevan pois raiteiltaan. Itse olen esimerkiksi saanut joskus huomautuksen liian miehekkäistä kengistä. Моя бабушка потомственная дворянка из Питера. Очень хорошая, добрая женщина. Ангел воплоти. Вот мои 3 все красавицы. Ну что, вот ее бросила, вот эту малютку 9 месяцев было, когда ее мне привезли. Вот, и я ее, а сейчас уже 4-й годик пошел, а это 5-й годик. А та девочка в 6 класс ходит. Вот и 3 я воспитываю. Ну, а куда же их? В детдом сдавать? В детдом я не хочу.
Уже пока здоровье чуть-чуть есть, мы с дедом за ними ходят. Уже здоровья не будет, тогда, может, сын второй их заберет. Ну, бабушка – это, во-первых, та женщина, у которой я проводила каждое лето, когда была маленькая. То есть, в принципе, все детство, которое я помню, лет до 12, наверное, это то, что я была у бабушки. Даже несмотря на то, что большинство своей жизни я проводила с родителями, я больше помню то, что было с бабушкой. Как тебя воспитали? Воспитали меня. Не могу сказать, что очень строго, но моя мама любила мне говорить, что я должна делать, что не должна, но при этом она всегда обо мне очень заботилась. Вот. Ну, конечно, у меня, как у всех, были такие проблемы в 16 лет это в клуб, даже не в 16, а в 14, пойти в клуб, и я должна была придумывать, у какой подружки я ночую, то есть все это было. Вот. И алкоголь тоже, конечно, мне приходилось от родителей прятать, как всем подросткам. Но я не могу сказать, чтобы мои родители там мне много чего-то запрещали, то есть... Да, ну и, в общем, мне читали книжки, хотели, чтобы я всегда была образованная, умная. И чтобы, да, для моей мамы самое важное, чтобы я замуж вышла. Девочку легче приучить домашнему труду. Можно ее включить во все дела, которые делаешь сама, мама делает сама. Вот. И девочка больше к дому, конечно, привязана. А вот мальчика нужно воспитывать, что сильным, чтобы он был защитником, вот, за себя мог постоять. И в то же время вот много нужно специальностей ему, очень много. Ну, в общем, просто разные направления. Но девочке больше нужна мама все-таки, а мальчику обязательно нужно, чтобы папа занимался. Или вот какая-то организация, у нас есть вот спортивно-патриотический клуб «Дзержинец». Они занимаются спортивными разными видами борьбы. И не только этим, они еще воспитывают детей, то есть мальчиков в таком в патриотическом духе, чтобы они были сильными и смелыми и защищали слабых. Скажите, трудно ли воспитать детей в России? Я думаю, что трудности в воспитании возможны в любой стране, не только в России. Но это обычные человеческие трудности, которые возникают, когда человек растет, взрослеет. А в России специфических таких трудностей, я думаю, сейчас уже нет. Все-таки налицо подъем финансовый, вообще жизнь как-то стала лучше. Нет. Одно время люди боялись рожать детей, люди боялись заводить семьи. Сейчас, слава богу, это не так. Можно вдруг внезапно выйти на улицу и увидеть много женщин в положении. Это правильно, хорошо. А потом всегда было трудно. Если вспомнить историю, бывали войны, революции, всякая чепуха. И то люди не боялись, рожали, воспитывали хороших людей. Как девочек воспитывать? У меня девочек тоже растет. Нет, ремнем не хочу я воспитывать. По-хорошему девочек воспитывать. Да, с любовью, по-хорошему нужно говорить им, по-хорошему нужно объяснуть. А я думаю, что с ремнем это ничего у нас не получится, как говорят, с ремнем. Да, с мамой, да, вот говоришь, вот тот нужен в церковь сходить, вот так вот, то туда-сюда. На женщине держится все в семье. Если она будет по хозяйству справляться, она это будет делать очень расторопно, значит, она сможет еще и заработать денег, и хватит ей времени на себя. Но опять же, это все, я думаю, что с Божьей помощью, иначе никак. Мужчина хороший, это заботливый мужчина, за которым ты чувствуешь себя как за каменной стеной, который не просто мужчина в плане отношений с тобой, но еще и друг тебе, очень близкий человек. Вот это хороший мужчина, на которого можно рассчитывать, положиться. Он любящий, если любит, то искренне. Но проблема русских мужчин часто безответственность. Вот. Русские мужчины есть разные. Есть разные стереотипы. Есть там домашние такие мягкие, уютные, теплые, с толстым пузиком, ну такие вот. Да, домохозяйки. Есть мужчины-бизнесмены, которые как раз, по-моему, искренне любить не умеют. Да. Вот. И кто еще? Есть, такие, простите, такие веселые, беззаботные, такие все нипочем. Такие тинейджеры. Такие. Красивые, умные, богатые, добрые, щедрые. Счастливо. Мужчина должен быть красивым. Вот, например, когда у него уже семья, он, например, понимает, что нужно работать. Работать нужно, что детей и семью нужно прокормить.
Да. Я думаю так. У мужчины это 3 миссии. Вот это, он должен посадить дерево, родить ребенка, вот, чтобы ребенок у него был, и построить дом. Это мужчина. Мужчина должен быть. Не знаю, какой должен быть мужчина. Удачи вам и счастья. Спасибо. Ну, если вы можете еще немножко мне помогать, как мне надо одеваться, чтобы я буду современной европейской женщиной? Современная европейская женщина. Что вы хотите добавить? Вы одеваетесь в стиле пост-хиппи. Понимаете, вам нравится пост-хиппи. Поэтому вы носите индийский бисер, поэтому вы носите такой декольте, этот браслетку, эти штуки. У вас такой стиль, чуть-чуть милитари, чуть-чуть хиппи. Но так как я вас не знаю, я не могу вам дать совет. Мне надо с клиентом поговорить чуть-чуть побольше, чем 15 минут, чтобы давать совет. Поэтому сейчас у нас мало времени. Но в следующий раз, когда я с вами поужинаю, погуляю, узнаю ваш гардероб, я дам вам хороший совет. И так мы будем делать. И мы так будем делать, да. Что еще? Ну, что вы думаете об этой тапочке? Это в больнице дают и в музее дают, потому что здесь полы очень ценные, они хотят их сберечь. Угу. Eräs tuttuni sanoi minulle, että hänen mielestään meillä suomalaisilla naisilla on useita erilaisia tyylejä, kun taas venäläisillä naisilla on vain yksi tyyli, mistä valita. Что вы думаете, почему люди в Финляндии думают, что русская женщина очень похожа проститутка? Так люди в Финляндии. Проститутка? Да. Интересно. Вы знаете, вообще, мне кажется, к нам до еще недавнего времени было такое отношение своеобразное. И отвечу на ваш вопрос, я понимаю, о чем вы говорите. Вы знаете, я когда первый раз приехала в Америку делать заказ, меня спросили, это правда, что у вас... Я не обманываю, мне правда, что у вас там по улице практически медведи ходят? Я говорю, да что вы говорите, какие медведи? Вы приезжайте, вы посмотрите. Вы знаете, мне кажется, что мы за последние 10 лет, наша страна, она сделала очень большой рывок. Может быть, как бы неожиданный для нас, в первую, наверное, очередь, и неожиданный для всего мира. Может быть, этот рывок, он как бы не всеми воспринимается положительно. Может быть, кому-то было бы выгодно, чтобы мы были где-то в хвосте, да, и мы плелись в хвосте. Но если вы сегодня спросите в столице там, крупных стран, во Франции, в Париже, в Нью-Йорке, в Милане, в Риме, где угодно, в Лондоне, да, потому что я сегодня езжу, учитывая специфику работы, я езжу по всему миру. Если вы спросите сегодня, кто основные клиенты, кто одни из самых лучших клиентов ваших, которые ездят на заказы, на шоу, покупают вещи шоу, вам скажут, что это русские женщины. То, что касается восприятия того, что русские женщины выглядят как там, проститутки, я не согласна с этим. Я не считаю, что они выглядят как проститутки. Но вы знаете, это связано, может быть, с какие-то характерные черты, как они одеваются, как они красятся. Окей, я согласна, sometimes it's too much. Я согласна. Иногда, может быть, они одеваются вульгарно. Но я бы не стала так говорить, что все женщины из России выглядят как проститутки. Я воспринимаю это как оскорбление, потому что это неправда. Nyt mä oon menossa ompelimoon, jossa vanhoista vaatteista tehdään kokonaan uusia. Ehkä mustakin sukeutuu nyt nykyaikainen venäläinen nainen. Ja tästä lähdetään. Можете ли вы делать что-нибудь об этой рубашке? Нам нужно посвящаться. Я думаю, что мы сможем что-нибудь сделать. Хорошо, спасибо вам большое. Что вы хотите получить? Не знаю. Вот здесь вот такие самолеты. Ой, давайте револьвер. Почему револьвер? Почему не самолеты? Что самолет? Давайте самолет. Можно использовать голубую краску и черную, но было бы круто, конечно, если был бы баллон, то есть, такая, непонятно, как все это будет. Как оно это вселяешь? То есть,
Ну, можно не голубой. Не синий и... Нет, не синий, черный самолет. А можно самолет, на самом деле, сделать серебром и... Серебра не будет золото. А, нету? Какой у нас есть? У нас только есть черный. Черный. Мне нравится. Допустим, маленький заход. Nyt mun paidasta on tulossa kovaa kyytiä, Mekko. Да, вот, она вполне такая. Nyt tulee kyllä todella hieno. Ja tällaista ei sitten olekaan kyllä kellään muulla kuin Laineen Annalla. Suomessa me emme juurikaan tunne venäläistä muotia. Monesti luullaan, että Venäjältä saa vain nahkatakkeja, karvalakkeja ja korkokenkiä, mutta ei nyt ihan. Suosittujen nykysuunnittelijoiden vaatteissa ammennetaan paljon tsaarina Venäjältä. Ja Dostojevskin, Tšehovin, Gogolin ja Puškinin maassa vaatteiden somistuksena on tietenkin runoja. Мне близка эстетика Алены Ахмадуллиной. Мне нравится, как она работает, и вообще ее творчество в целом. Я считаю, что у нее такая передовая, авангардная, альтернативная одежда. Поэтому я попросил ее так вот, как художник, попросил ее как художника, значит, присоединиться к проекту со своей стороны и сделать для меня и для проекта в целом кое-что такое культовое, интересное, что мы могли бы пропагандировать вместе. Она сделала интересные вещи, она сделала очень красивые майки, вот, с иллюстрациями из книги. Вот. Ей понравились, кстати, вот рисунки Насти Забродиной. Понравились некие такие формулировки из моих намученных и не намученных стихотворений. И мы решили собрать такой как бы микс. И поэтому получилась вот, допустим, вот такая вот олимпийка. Спал в лживой надежде. Девушкам нравится. А это важно, ведь самое главное в творчестве это то, чтобы девушки и женские сердца это восприняли, как бы открылись. И это определенные тенденции, это тенденшн, то есть это как бы сразу понятно, что это может быть интересно многим. Ну какая, по-вашему, финская женщина? Вы знаете, я вообще финскую женщину представляю такую крупную, крепкую, вот такую феминистку. И не знаю, мне кажется, что такая, которая вот прям строит мужчин. Может, я ошибаюсь, но все-таки Финляндия — это холодная страна. Мне кажется, это женщины такие крепкие. Не знаю, у меня вот такое ощущение. Да, я права? Все-таки это родина Деда Мороза, да? Kertookohan Suomessa niin yleinen, mutta ikävä suhtautuminen venäläisiin naisiin itse asiassa enemmän meistä suomalaisista naisista? Mun mielestä ainakin on aivan terveellistä heittää välillä suomalainen latoestetiikka vaikka parvekkeelta alas ja todeta, että on ihanaa olla nainen. Venäläisen vitsin mukaan vuodessa on 364 miesten päivää ja vain 1 naisten päivä. Mutta Venäjällä se sentään on vapaapäivä.